Почему солнце заставляет нас чихать? Потому что оно щекочет наши носы. Нет, подожди, я объясню. Чихание, вызванное солнечным светом или ярким светом, называется фотическим чиханием. Согласно главной теории, это происходит из-за толстого нервного пучка, называемого тройничным нервом. Тройничный нерв обнаруживает или чувствует раздражители в нашем носу. Таким образом, он вызывает чихание, чтобы вытолкнуть их наружу. Тройничный нерв находится довольно близко к зрительному нерву, который отправляет визуальную информацию из наших глаз в мозг. Но у некоторых людей этот зрительный нерв чрезмерно чувствителен. Так же, как и у меня. Ох, просто послушай. Когда яркий свет внезапно стимулирует зрительный нерв, он ошибочно передает некоторые сигналы близлежащему тройничному нерву. Следовательно, тройничный нерв неправильно интерпретирует этот сигнал как раздражитель в носу и таким образом вызывает чихание.